Никогда не сдерживай чихание в себя, так как это очень опасно для твоего здоровья. Однажды во время поездки в метро мужчине захотелось чихнуть, и чтобы не акцентировать на себе внимание, он решил закрыть нос и чихнуть в себя. Но в этот момент он почувствовал какую-то непонятную боль в горле, а спустя некоторое время его шея опухла. А дальше становилось только хуже, он потерял голос и мог с трудом дышать. Когда он пришел в больницу, то выяснилось, что когда он пытался сдержать чих, то он буквально разорвал себе глотку. Мужчину удалось вылечить, но он целую неделю пролежал в больнице, а еду ему подавали через трубочку.